Шалом, YouTube. Я сейчас покажу вам, значит, отрывок небольшой из новостей. Это 2008 год, и там будет показываться эпизоды, и я дам перевод на русский язык, то есть вам будет понятно. Значит, там будет происходить ужасные вещи. Крысы будут поедать урожай у индусов, и потом после этого эпизода я объясню, почему я его показал. И как это связано с порциями Торы, с порциями Пятикнижия Моисея. А сейчас прошу, смотрите этот эпизод, пожалуйста. Let's move on. Mizoram faces a famine. 10,000 families are struggling there to get even one meal a day. The reason? Once in about 50 years, the bamboo flowers. Sounds beautiful, but what happens then is a huge rise in the number of rats who then destroy the entire paddy harvest. Drive through the busy town of Aizawl and there are no indications that there's a huge crisis just hours away. Rural Mizoram is in the grip of a famine due to an explosion in rat population following bamboo flowering that takes place once every 50 years. This is the last bit of rice in Pui's kitchen. Some of her neighbors have exhausted all their reserves. Rodents have destroyed one entire harvest. The government says nearly 80% of the crop in all districts has been affected. The worst hit is Langkawi, where farmers don't know what to do. The government is purchasing rice and distributing it to people at PDS rates. But people don't have the money to buy. These women are traveling to the nearest town to sell bamboo and firewood. The children are living on roots and fruits they otherwise wouldn't eat. There are reports of infant deaths in some villages. Vitamin deficiency is rampant. Some have lost eyesight. ActionAid, an international anti-poverty agency, says 10,000 families across 200 villages are struggling to get one meal a day. It's really a crisis which is unfolding, you know, because I think the rodent attack really happened in autumn winter of last year, 2007. But it has precipitated a huge problem because people have just lost their entire harvests. It's across Mizoram. You're going to villages, you're meeting families, and you're saying we just don't have anything else to eat now. These people have sold their land. Others are migrating for food. People here generally cultivate 300 tins of rice a year. Lyschin managed just 5 tins in the last season. With Kaimangthang in Mizoram, in Guwahati, Kishalai Bharachaji for NDTV. Well, the last time the bamboo flowered, that was in the late 1950s, the frustration sparked off insurgency in Mizoram. Political news now. Итак, вы сейчас посмотрели видео, как вы поняли, там Индия, это северо-восток Индии, Мизорам, провинция Мизорам, там несколько провинций на северо-востоке Индии. И по последним исследованиям ученых израильских, оказывается, в этом месте находится затерянное колено, одно из 12 колен Израиля, Манаши. В Библии в Синодальной написано Манасия. Я напомню вам, что это один из сыновей Иосифа, из 12 братьев знаменитых. И так получилось, что Бог распределил его колено Иосифа на колено Ефрема и Манасию. И вот это Манасия, который, по идее, должен был быть первородным братом, старшим братом, но Израиль, Яков, благословил их вот так вот, перекрестным таким благословением, то есть он дал Ефрему лучшую часть, а Манасии как бы худшую, хотя, по идее, по физическим данным, Манасия был старше. И я также вам напомню, что из колена Манасия произошел очень знаменитый герой Израиля Гидеон. И великий воин, его так переводится имя, великий воин Гидеон, он произошел из этого колена тоже. Ну, как вы увидели из этого видео, а эти люди, они больше похожи на азиатов. Ну, я просто верю, что за многие
тысячелетия после распада Израиля, Великого Царства Израильского, просто они перекрестились с восточными народами, и поэтому они так выглядят. И как вы видели там, вот эти нападения крыс, они происходят каждые 50 лет. И я просто уверен, что это связано с тем, что мы, как наследники Божьих обетований и так далее, просто не соблюдаем те вещи, которые Бог повелел соблюдать. Особенно детям Израиля. Как вы видите, это дети Израиля, и вы можете сами исследовать больше на YouTube, ввести в Google, сделать поиски. Конечно, большинство информации насчет этого колена, оно на английском, поэтому я сочувствую, если вы не знаете английского, но я в размерах этого видео, я не могу вам все объяснить за это колено, и те детали, которые я знаю, просто не влезут в это видео. Значит, ну, я увязал это именно с этой порцией Торы, именно с порцией Бихар, которая обозначает на горе. И тут как парадоксально получается, что и видео вы видите на горах индийских, и порция Торы тоже называется на горе Бихар. И вот как пишется об этом 50-м годе юбилейном в Левит 25. Левит 25, я прочитаю с 8 по 13 стих. Наберитесь терпения. Значит, читаю. «И насчитай себе 7 субботних лет, 7 раз по 7 лет, чтобы было у тебя в 7 субботних годах 49 лет. И воструби трубою в 7 месяц, в 10 день месяца, в день очищения, вострубите трубою по всей земле вашей». Это, напомню, праздник Рош Хашана, Йом Теруах, день трубный, который всегда осенью в районе сентября. «И освятите 50-й год, и объявите свободу на земле всем жителям ее, да будет это у вас юбилей. И возвратитесь каждый во свое владение, и каждый возвратитесь в свое племя». Ну, я не буду много времени занимать у вас, и прочитаю стих 13. «В юбилейный год возвратитесь каждый во владение свое». И тут еще пишется: «Ибо это юбилей» в предыдущем стихе. То есть, Бог тут четко говорит, что 50-й день отмечается. Да, кстати, тут вот и говорится, что надо делать и не делать. Говорится, не сейте и не жните, что само вырастет на земле, и не снимайте ягод с необрезанных лоз ее. То есть это чисто аграрная заповедь, но в ней прослеживается любовь Бога к земле. И когда наступит царство Мессии, царство Машиаха, сначала, конечно, будет тысячелетнее, потом все возобновится, как евреи говорят, наступит тикун, по-русски возрождение всей планеты. И мы тогда будем соблюдать эти все законы. Сейчас, пока оно у нас в тумане, как говорится в Новом Завете, мы видим, как через тусклое стекло, пока мало у нас знаний об этом. Мало знаний, почему Бог говорит, каждый 7-й год вы не насаждаете там растений, полностью храните землю, не трогайте землю. Потому что Бог любит ее. И Он любит то место, на котором Он обитает, или хотел бы обитать вместе с нами, как наш царь. Но мы пока не позволяем Ему обитать, потому что наш грех и наши проклятия, которые лежат на нас из-за нашего непослушания, Бог не может пока как царь обитать с нами. То есть к чему я веду? Я просто хотел вам показать этот эпизод и показать, насколько вот этот Старый Завет, Танах, как принято называть Ветхий Завет, насколько он серьезный
И его надо брать во внимание. И как бы ты ни покрывал себя кровью Мессии, и как бы ты ни провозглашал, существуют вещи в Библии, которые игнорировать нельзя. И чем ближе мы идем к приходу Машиаха, к приходу нашего Иешуа, во второй раз он когда придет, он придет как лев из колена Иуды. И нам надо начинать готовиться и переосмыслять свои вещи, которые сидят в голове, и начинать задумываться, насколько серьезно все, что написано в Библии. И я просто вот, ну, я когда вижу такие вещи, у меня я более ревностно начинаю относиться к таким вещам, как мусор. Когда я выношу мусор, я распределяю, что является мусором, а что стекло, что бумага. То есть мы не можем засорять эту землю. И я знаю, многие пастора, и христиане, и иудеи, они также благоговейно и с чистотой относятся к земле, на которой мы живем. Пастор, которого я очень люблю и уважаю, вот я слушал его проповедь 3 года назад, и я помню, как он рассказывал, что он бросил бумажку, да, и не попал в мусор, и она просто легла там на дороге. И потом он, это было какое-то заведение, там кинотеатр или что, и ему потом эта мысль не давала спать спокойно. Это бумажка, простая грязная бумажка, которую он бросил на улице. И он пришел, Святой Дух ему сказал вернуться и поднять эту бумажку, положить в мусор. После этого он мог спать спокойно. И очень часто я задумываюсь, когда, допустим, мусор какой-то свой выкидываю, и он не в положенном месте, я всегда думаю, что как я буду спать после этого? Как я отношусь к земле, к той земле, которую Бог нам дал? И я думаю, вот этот эпизод, который вы посмотрели, про вот это вот одно из 12 колен Израиля, которое пока что находится в Индии, его перевозят потихоньку в Израиль, но не так там все просто с бумагами, с соблюдением субботы. Многие из этих людей, кстати, я не сказал вам, многие из этих индусов, они христиане, там 90 с чем-то процентов христиан, и все равно они унаследовали вот это вот проклятие каждый 50-й год. Поэтому нам надо задуматься о том, что написано в Библии, в старой ее части, и надо задуматься о том, что она написана не зря. И Левит, 25 глава, об этом четко и ясно говорит. Я желаю вам всего доброго, шавуатов, хорошей недели. До свидания.